Да? Все производители лодок ПНД исполняют вот такой трюк. Ну, когда они рекламируют свои лодки. Они берут и лупят молотком по борту. Вот борт, вот молоток. Показываю, как это происходит. Достаточно сильно? Душевно. Душевно. Я бью сознательно вот, как бы в плоскость. Почему? Потому что, можно бить сюда, но оно немножко замнет кромку. Вот. Я думаю, что это вот понятно. Этот материал.